И снова здравствуйте, дорогие любители компьютерных игр. Я рад приветствовать вас в очередном ужастике на нашем канале. Игра Outlast. И сегодня мы будем проходить Outlast дополнение Whistleblower. То есть осведомитель. Это дополнение вышло позже оригинальной игры, но является как бы приквелом к ней. И мы будем играть за того самого осведомителя, который давал информацию нашему журналисту, протагонисту первой части. Мы, несомненно, пройдем Outlast оригинальный, но сразу же за этим прохождением, я думаю, так будет интереснее. Ну что ж, давайте начинать новую игру. Так, сложность нормальная, высокая, кошмарная, псих. Ну, по поводу хорроров, я не знаю, я везде выбирал среднюю сложность. Я думаю, стоит нам здесь выбрать нормальную. Wake up. But open your eyes. What's the matter? Somebody hit you? Here. Let me help. Andrew? You getting these alerts? Kind of busy here. It sounds like real trouble. At the engine, they said Hope made a lateral ascension. What do we hope? They're not happy about it? No. Shit. Shit, shit, shit. Come on. Два часа назад. Мы не знакомы, но я ваш давний поклонник. Постараюсь сильно не затягивать, они могут следить. Я две недели проводил консультации о программном обеспечении психиатрических исследований Мерков в Mount Massive. Меня заставили подписать кучу договоров о неразглашении, и сейчас я их грубо нарушаю. Ну и хрен с ними. Здесь творится что-то ужасное, я не понимаю. Не верю и в половину увиденного. Местные доктора говорят, что терапия зашла слишком далеко. Говорят, они нашли то, что дожидалось их в недрах горы. Владельцы клиники Мерков зарабатывают на людских страданиях. Люди должны об этом узнать. Давайте пошлем e-mail. Так, посылаем его. millessubhur@gmail.com. Закрывай. Уходи. Вон он стоит, видите? То есть мне надо обнаружить себя. Но я в составе же персонала, насколько я понимаю. Ну ладно, давайте выйдем. Парк? They've paged for you three times already. There's something urgent at the engine. Идите в главной консоли морфогенического кондиционирования. Wayland Park, if
Employee 1466, report to morphogenic engine monitoring immediately. Я надеюсь, это где-то... I'm worried about the... Will impart to any monitoring... Прям по коридору. Why weren't you answering the page? I'll tell them you're incoming. Мы где-то под землей, что ли? Ну куда мне идти-то? Видимо, сюда. Christ, Waylon, hurry up. They're waiting on you. Ah, you're cutting it close. Next patient's incoming and arterial spin still dark. We need you at the front terminal. Чего? I've got Gluskin out of his cell. Page him again. We need this Park guy in here now. Tell him he's got 15 seconds to keep his job. Christ. Ладно, идут какие-то эксперименты. Мне что делать? А, мне надо сесть в это кресло. Парк, финал. Where have you been? Functional imaging interfaces and talking to the ASL. We got a patient 30 seconds out and we're blind inside his head. I can call into the chamber, ask them to delay. Сейчас все починим. I don't need another performance evaluation. Mr. Park here is going to have us up and running before we even know it. Right, Mr. Park? Are we happy, Mr. Park? Steve? FMRI is still dark. You're doubting our friend, Mr. Waylon Park? Which I consider more than unkind to his programming skill and considerable dedication to the Murkoff Corporation. Fuck me, they're bringing him in. Jeez. No! No, not again! No, no! Надеюсь, мы успели отправить почту. Hey, calm yourself. This is a high security. It's all right, agent. Mr. Park was just surprised. I'm sure he's still calm and eager to finish his work. Take your seat. Quickly, Mr. Park. We'll need to roll up. The fusion monitoring is not active when we put him in the engine. 5 seconds. 4, 3. Arterial spin labeling is back online. Good thing. Positioning imaging, please. Эдди Глускин, пациент. You're finished, Mr. Waylon Park. And leave. Don't expect anything but honesty in my review of your performance. Возвращайтесь в свой офис. Блин. Куда угодно, только к чертовой матери от этого места. Никто за мной там не идет. Надеюсь, там мой ноутбук никто не ковырял. Тот охранник был весьма подозрительным. Somebody's been telling stories outside of class. On the floor! Down! Hands where I can see him! Mr. Waylon Park. Consulting contract 8208. Software engineer with a level 3 security clearance. Graduated cum laude from Berkeley, but still somehow not smart enough to realize that the last thing a fly ought to do in a spider's web is wiggle. Somehow dumb enough to think that a borrowed laptop
onion router, and firewall patch would be enough to fool the world's leading supplier of biometric security. Stupid, Mr. Park. More than stupid, in fact. That was crazy. I'm afraid we're going to have you committed. Mr. Park, will you willingly submit to forced confinement? Did you hear that, Agent? He said yes, Mr. Blair. Great. Oh, and did I just hear Mr. Wayland Park volunteer for the morphogenic engine program? Well, that's what I heard, Mr. Blair. That was brave indeed, Wayland. The Murkoff Corporation and the Onward March of Science both appreciate your bravery and sacrifice. Maybe you could administer Mr. Park here a light anesthetic. Gladly. Whistleblower. Теперь мы находимся на месте этих подопытных. Ох, твою мать, это осталось у меня перед глазами. Что происходит, а? Я там же или я в другом месте? Чтобы взять камеру, нажмите. Окей. Так, а как убрать камеру? Блин, он открыл мою камеру. Но не зашел. Выходить, я думаю, глупо. Надо закрыть его. Блять, как закрыть его-то, а? Что это? Батарейка. Батарейки нужны для инфракрасной подсветки. Вашей камеры сменить батарейки можно, нажав R. Я не могу закрыть отсюда дверь. Нахер валим. Тихо. Что это, фотоаппарат? И не могу я его взять. Надеюсь, здесь никого нету. Они смотрят на меня, но ничего не делают. Возможно, они не причинят мне зла. You! No observers! Come in!
Знаешь как, а я... Я, наверное, своей дорогой пойду. Ребят. Ох! Кто ты? Кто ты, блядь? Пацаны. С вами спокойнее. Get a little red on your hands. It's always healthy to express yourself. You'll keep it bottled up too long and you might do something you regret. No. You're one of those. Too good for the likes of us. Think you're different? Something special? There are no observers here. Now, get the fuck out of here before I change my mind. Да я бы с радостью. Красавчик. Фу. Парень. Блять. Пошёл ты нахер. Бля, чё вы такие все жесткие-то, а? Класс. Фу, может мне здесь остаться, а? Так, а нам надо добраться до радио. Ребята переживают за свои жопы по поводу того, будут ли отвечать они по закону все, что здесь происходило. Но мне кажется, они до этого момента не доживут. Блин, там темно. Блин, опять какой-то парень сидит. Так, будем надеяться, что он нас не увидит. Вылазь уже отсюда. Надо двигать. Пока парниша, он вроде не агрессивный, но жуткий. Кровища или трупы? Кровища или трупы? И трупы ли? Да, здесь не пройти. Лифт не работает. Блин, опять это говно. Всю голову засрали этим дерьмом.
Так, расчлененка пошла. Офигеть, офигеть. Офигеть. Легкая, кишки. Обычные психи способны на такое? Закрыто. Security. I was. I'm a patient like you. Stole these clothes from a dead body I found. You gotta get me out of here. Please, just push the button. Open the door. We can get out of here together. Что-то не очень мне нравится эта идея. То он доктор, то он пациент. Так, здесь можно только спрятаться. Да, ну давайте выпустим. Ладно, он хотя бы живой человек и адекватный, судя по всему. Так, понятно. Одежду охранников и доктора лучше не одевать. Ну а мне-то что делать? Что это было? Твою мать, а как от него спрятаться? Ну, не знаю, давайте спрячемся во втором ящике. Да какого хрена? Я не понял, здесь какая-то вероятность 50-50, что ли? Где-нибудь под столом мы сможем спрятаться? Вряд ли. Может быть, тупо убежать куда-нибудь? Но куда? Блядь, он прям здесь. Ох! Блять, парень забаррикадировался. А здесь везде все закрыто. Лифт, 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 лифт. Или что это такое? Какая-то мерзкая тварь, а? Подожди. Фу. Я думал, он здесь, а это всего лишь полиэтилен так сложился. Страшную фигуру. Так, ну это же рация. Или мне надо найти радио? Кроме трупов ни хрена. Голожопых притом. Так, а это что? Так, кнопка клавиша. Заметки. Если я умру, я облажался, о боже, где я? Наверное, прошли часы или даже недели. Мозг набит электричеством. Они заставили меня смотреть на двигатель морфогенетический. Да твою мать.
морфогенетического кондиционирования. Мне нужна помощь, нужно позвать на помощь. Лиза, прости меня. Даже если я умру, я знаю, ты найдешь меня. Я знаю, что ты не успокоишься, пока не отыщешь мое тело. Надеюсь, ты найдешь эту камеру вместе с моим телом. Надеюсь, информация сделает то, что я не смог, раскроет всю правду. Лиза, дорогая, прости меня, я облажался. Я думал, что делаю все правильно, но я тупо облажался. Так, какой-то документ мы еще нашли. Отставка Вейлана Парка, то есть нас. Мисс Грант, в ближайшие недели вы можете получить запросы о представлении информации от госпожи Лизы Парк из Лэдвилла, штат Колорадо, касающиеся отставки и госпитализации ее мужа Вейлана. Если получите, пожалуйста, перешлите их мне. Мистер Парк, бывший контракт на оказание консультационных услуг 8208, подал в отставку из-за невыявленного ранее психического заболевания. Я лично навестил госпожу Лизу Парк, ее сына, и сообщил им эту тяжелую весть. Конечно, успокаивая их тем, что специалисты из компании психиатрических исследований Мерков с радостью предоставят лечение. Госпожа Парк не очень хорошо отзывалась обо мне и корпорации Мерков. Я заверил ее, что, воспользовавшись своими полномочиями, она, конечно же, может попытаться вступить в борьбу с докторами, диагностировавшими болезнь ее мужа. Однако, если обнаружить, что он ушел в отставку под ложным предлогом, его страховку аннулируют, а на семью будут взвалены значительные долги. Здравоохранение, надеюсь, она поняла. Но если она все же будет настаивать на том, чтобы создать неприятности или попытаться обойти меня стороной, пожалуйста, дайте мне знать. Это случай, о котором я хочу позаботиться лично. Ваш Джерми Блэр. Твою мать, они даже не дали повидаться с женой. Оказывается, у нашего героя есть жена и ребенок. И это вдвойне печально. Не знаю, стоит ли идти мне на крики. Так, я вроде оттуда-то пришел. Да там кого-то просто тупо рвут. Почему эта труба такая черная? Слава богу, что нам туда нельзя. Так, или я пришел все-таки оттуда? Здесь только аварийное освещение. И, кстати, не пройти. Ладно, надо искать где-то выход в этой стороне. Хотя выход из самой больницы прямо здесь, да? Но он заблокирован. Или нет? Нет, смотри-ка. Да, смотри-ка. Не, ну здесь мне не пройти. Куда же идти, мать вашу? Кого-то там видел, что ли, только что? Видимо, показалось. Так, а сюда мы можем пройти же? Ты смотри-ка, можем. Надеюсь, здесь нас никто не найдет. Или я не один такой умный сюда залез. Блин, электричеством бы не шандарахнуло. Кромешная, просто кромешная тьма. Yeah.
Так, тут не пройти. Слава богу, здесь никого. Может, туда залезть? Какой-нибудь пистолет бы найти, а? Так, прятаться я не хочу пока. Подожди, я в первый раз я проморгал, что ли, эту комнатку? Офигеть. Офигеть, что он с ними делает? Он их тупо расчленяет. Лишь бы не увидел. Он их варит. Молодой человек, вот здесь закипает уже. Твою мать! Где он? Валим, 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 валим. Охереть. И как мне пройти? Надеюсь, он не увидит. Ох, твою мать! Может, туда? Вон в ту дверь? Надо пройти как-то. Прямо у него под носом, а? Да как я пройду? Может, попробовать пройти позади него? Это вообще дверь? Это, по-моему, просто тупо холодильник какой-то.
Зараза. Твою мать, тут еще мои следы остаются. Я больше реально не вижу других вариантов. Может, пока он занят расчленением, удастся прокрасться. Фу, как здесь темно, ни хрена не видно, а. Блядь, здесь кто-то есть. Батарейка. Твою мать, а что творится? Что творится в этой психушке? Давайте я предлагаю на этом закончить. Я просто, задержав дыхание, проходил, по-моему, эту серию всю. Я не знаю, сейчас посмотрю на записи. Давалось мне хоть моментами комментировать. У меня дрожит голос от этой всей мерзости, от этого ужаса. Надеюсь, вам нравится. Подписывайтесь на канал. Будем продолжать. Ставьте большие палец вверх. Большие палец вверх. Ой, как вспомню, что там варилось у него в кастрюльке. И комментируйте, конечно же. Всем желаю всего доброго. Пока.